Всем привет, ребята. С вами я, Никита и Даня. Поздоровайся. Всем привет. Ты где, кстати? Кстати, я еду, знаешь куда? Куда? К барабану. Едь туда. Понял. Еду. Только мне придется пойти к мертвым кольцам. Мертвым кольцам. Пойди. Есть? Я туда еду к мертвым кольцам. Да. Я тебя не Всё, вижу. жду тебя. А так вот там у тебя двое. Я жду тебя. Подожди, я вроде бы помню, где еще один. Сейчас увидите, ребята, какой у моего брата скин. Я сам, если честно, ему его строю, этот скин. И тоже он такой же почти, как у меня. Привет. А ты? Привет. Я побегал. Подожди. Да, Даня, я хочу всем показать, какой у тебя скин. Стой. Тормози. Не топи ты. Да замри. Да не едь ты. Хорошо. Вот мы. Вот Даня вот с таким бейджиком и я. Вот видите, как видите, я член. А он... Гость. Не понял. Я не понял, как я это сделал. Ёма. Где ты? Где ты? Я не соображаю. Да, смотри, как это далеко. А ты где? Где? Где Кряк? Кряк, ты где? Да нигде я. Вот, беги в ту сторону. Какую? Ту? Подожди. Да, вот, ты правильно бежишь. Нет, неправильно уже. Да ты неправильно бежишь. Да ты неправильно бежишь. Типа, Ребят, что это за день багов? Машинка на пульте управления. Тут вообще машинка на пульте. Машина на пульте управления. Ёма. Это так смешно, я сам не знаю, как я это сделал. Я не понял. Все, молодец, молодец. Я тебя вижу, что ты поворачиваешь. Ты правильно едешь. Неправильно, я У меня тут. сейчас чуть-чуть того. Ничего не понимаю. Да беги сюда. Ща еду. Ура, автобус. Автобус приехал. Ну, проехал. Не понял, а где автобус? Проехал твой автобус. Проехал. Еще раз приедет. Где мой автобусик? А сейчас прилетит твой автобусик. Где автобусик? Где автобусик? Где автобусик? Комус? Где? А ну ты меня сбил так. Не. А тут, я автобус. Я бегу к тебе, мой миленький. Поехал. Что это за жизнь-то такая? Ё-моё. Если что, ребят, вы сейчас видели запись реально от моего брата. Реально, вы сейчас реально видели запись от моего брата. Беги сюда. Да сейчас автобус появляется только. Арабская, ну.
Антон на месте. А ты где? Ты где, Антончику? Куда я лечу? Где я? А я не буду. Я далеко слишком. Великолепие. Подсказываю. Садитесь, не бойтесь. Автобус безопасный. Абсолютно безопасный. Ой, милая, автобус. Не бойтесь, автобус возвращается. А ты забей меня, я так... А я вот сел. Ну не. Ну, Автобус безопасный. Абсолютно. Безопасный. Безопасный автобус. А ты где? Абсолютно безопасный. Подъезжает на вашу остановку. Автобус что-то вас пропустил немного. Автобус. Не понял. Это безопасный автобус. Не бойтесь. Никит, смотри. Это автобус безопасный. Не бойтесь. Да, не уезжаем. Сейчас тебе пассажиры будут. А чего тут так-то грязно? Не знаю. Не бойтесь, автобус полностью безопасный. Не бойтесь. Мы взлетаем в космос. Мы летим в космос. Не бойтесь. Этот автобус безопасный. Я хотел пересесть на другое место. Я за тобой бегу, мой автобус. Я Куда ты бежишь? Ладно, до свидания. Все, поехали. Все. Я сел, Боля. Странно. А, да, сел. Огончик великолей. Не бойтесь, автобус безопасный. Автобус безопасный. Ребята, автобус реально безопасный. Даже не попался на ловушку. Вот это поворот. Ха. Все, всем до свидания, пока. Все, создаю свою такую. Да, ладно. очень хорошая машинка. Странно, не едет. А, нет, едет. Только как-то странно. Гусеницы не трогаются. А можно мне Как будто бы летают. Значит, полетели на нас. Значит, полетели на Луну. Полетели на Луну. А ты поесть на остановку? Я, кажется, на Луну попал. А такой попал. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я на Луне. Никит! А что на такой машине, на которой я сейчас езжу, очень даже удобно ездить. И да уж, очень безопасный автобус. Так, едем. Ой, ничего себе, ямочка. А я залезаю в яму. А ты за мной. Ой, ты
Видишь, на такой тоже возможно. Ой. Ой. Думаешь, я тебя догоню? Нет, не догонишь. Вот. Бам. А ты меня отвлек. Я сияня. Зачем? Уи, блин. Бум, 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 бум. Вот. Приземлились. Прикольненько, даже я хочу тебе сказать, когда меня не догоняют. Так. И бам. Я в базу. Зачем? Надо мне туда по делам. А как заехать туда? Я сам не знаю, хотя я туда заезжал один раз. Ну как ты туда заехал? Не знаю. Ой, что-то завис у меня. Бам! Кажется, я нашел ход. Молодец. Я заехал сюда. Юху. Я проехал. Опа. Так, поехали. Ну и потом, я сначала Покупаюсь. да покупаюсь на пляже. Уи. Где зелененькая, это там за... Никита! Да. Тут нарисована твоя любимая машина. Обалдеть, я в шоке. Вот, смотри. Я уже увидел. Твоя любимая. Ага. А, А как? Не знаю. купаться, буль. А как выбрать? Так. Что-то у меня того. Луноход! Это не у тебя. Это я тебе. Вот ты. Я не могу вылезти. Я вылезти не могу. Прикольненько. Отсюда что, невозможно вылезти? Я в машине упал. Ой! Бум! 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 Молодец, Данюшка. База Унета. А, наверное, ты застрял там. Наконец-то я вылез. Молодец. И... Не понял. А где бассейн-то? Их что, туда? А, вижу. А ты где? Ну, там, на базе Луны. А я вылезаю. Молодец, я тебя вижу. Почти. Я задом еду. А ты ко мне все выйдешь? М-м. Так, ребята.
15-минутное видео идет уже. Да, тут реально бассейн есть. Так, поехали. Гравитация вниз получается. О, наконец-то! О, молодец. Теперь иконки все открылись. Мы не почти все. Бам. Уи. Давай. А ты на луноходе? Нет. Я летаю. На чем? А я тоже взлечу. Брн. Да, если что, это сложно. Ой. Нет. А я ищу себе машину. Так, а что это тут? Что это? Так не все. У меня прогрузились. Так. Какую за машину выбрать? А у тебя какая машина? У меня вообще какой-то скейт. Обалденный. Смотри. Смотри, Дань. Да. Чего? Мне из Роблокса выкинуло. Ладненько. А я просто жду. А почему не взлетаю? Я захожу сейчас через братца. Вот. Ой, взлетай. Ничего, не хочет, чё. У тебя он взлетать. Поздравляю. Гид, ну зачем? Да. Нет, я смотрю. Это уж да. Ну жди, дожди. Возле трубы. Ну что ж, ребята, так Даню отпусти. Вот такое вот видео у нас получилось. Всем пока. С вами был я, Никита. И Даня. Даня. Пока-пока-пока. Отпусти меня. Отпусти. Бам. Ах ты. Странно. Наверное, ему хорошо. Уй. Ба. На. На. Надеюсь, музыку слышно. О. На. На. Чё?
М. Мгм. М. Вот так. О. Так. Да ну ё-моё. Задолбал с этими ленточками. Задание специально для тебя. О! Голову подавай, если ты его завалишь. Иди отдыхай. Стой. Шмат нашел. Кто? Кто? Может быть, он кто хорошо играл сегодня? Ну, конечно же. Ладно, иди отдыхай. А я его загублю. Ему норм. Еще одна классная поза. Бам. Как? Куда он полетел? На. О, молодец. Спой на пианино. Хорошо. Дин-дин-дин-дин-дин. Ему хорошо. Нормально. Так. Просто плачу везде картой Озон Банка. А потом покупаю на Озон товары за 1 рубль. С картой Озон Банка вам доступны миллионы товаров за 1 рубль. Просто совершайте покупки где угодно. 40 тысяч круассанов. Плюс 1 ваш любимый. С малиной. Только Ого. выпекают наши партнеры каждый день. Самокат. Они заперты. Ребята, они в аквариуме. Угу. Вот так. Вот. На. Так, ты свободен. Выполни челлендж. Офигенный костер. Ой. Ты еще не свободен. Оп. Так, вроде бы он уснул. Ну все, он спит. Оп-оп. Еще лестница. Простите, дорогой. Он так красивый, я решил погулять с ним. Птички поют. Ну, наконец-то, ваше сиятельство.
Специально для вас повторю правила. Нас ждет спортивное вездехождение. Что? Давай. Поле суверить? Как это? Это не сбивает наш бизнес-лидерство. А ты что, готовился к другому заданию? Кокос улетел. Ну хоть за это. Итак, на каждые 3 точки. Второе место. Согласись, интересно. И так далее. Все понятно? Угу. Бам. Чу. Он выжил как-то еще. Монеточка. Двадцать 25 монеток. Ах, да, ребят, точно. Всем пока. С вами был я, Никита и Даня. Всем пока.